Учимся писать буквы согласных в корне слова. Правило. Если корень заканчивается на парной по звонкости, глухости, согласный звук, например, п, ф, к, т, ш, с, это опасное место, орфограмма. Обязательно проверь орфограмму перед записью. Проверяй так. Подбери родственное слово или измени слово так, чтобы после согласного оказался гласный звук или согласные звуки л, м, н, р, и. Сад, сады, сад. Труд, трудный, труд. Изменять слова можно так. Один, много. Рог, рога, рог. Есть, нет. Есть лук, нет лука, лук. Есть лук, нет лугов, лук.